только вправо поиграть. Это не ошибка. Для меня видится, вот какая ошибка в рисунке движения. Значит, во-первых, она мало разворачивает плечи. Очень мало. Максимум разворот плечи и А для того, чтобы ударить мощно справа, нужно развернуть плечи так, чтобы это плечо было почти здесь. Так же, как слева. Она нормально разворачивает плечи. Она вот так играет. Вот. А тут она играет, по сути дела, лицом. Это первое. И второе. Не может она мощно ударить и плюс. А только лишь потому, скорее всего, по рисунку движений, что у нее ракетка оканчивает, заканчивает поступательное движение на мяч в точке удара. А нужно еще чуть-чуть дальше. Она касается мяча и сразу идет ракетка сюда. А нужно его протащить, пойти и плечом, пойти на мяч, протащить, тогда... Тогда будет клест. А тут клеста сделать не надо, только настольный теннис так можно играть. Вот так. А тут нужно, чтобы ударить, убить мяч, нужно хорошо и вынести. Вот, на мой взгляд, это, кроме скорости. Пройти через снова, через И только пройти. Развернуть больше плечо справа. Раз. Впереди. Точки ударить, вложить сюда все, включая плечо. Она вкладывает только руку с ракеткой и предплечья. Вот поэтому и за счет этого получается средние силы одинаковый удар. А ну попробуй сделать то, что я скажу, сказал. Во-первых, развернуть плечо, во-вторых, шлепнуть по мячу. Особенно такой подкидывающий мяч. Выйдет это у тебя сразу. Давай, давай, давай.